Сейчас мы наблюдаем природу 15-тысячного Фрэнка с 15 тысячами хп, который разрывает своих противников в клочья. Никто не может от него сбежать. Поэтому его называют царем всех бравлеров. Он убивает всех, кого видит, кроме своего напарника, жалкого Брока. И он победит, и все его банки обнулятся. Но это не беда, он заработает еще банок, выполнит задание и сможет победить. С вами телеведущий Черная Решетка. В этом видео мы будем наблюдать природу Фрэнка. Посмотрим, как он работает. И все это за одну каточку. Он ломает ящик, но и не пойми зачем. Он получил свои баночки и скоро приблизится к 10 тысячам. Там недалеко уже 15 точнее. И тогда он станет непобедимым королем бравлеров, который не может победить ни один вражеский бравлер. Король бравлеров. К сожалению, он не стал королем в этой катке. Но он не сдастся и обязательно им станет. После того, как откроет ящик, и может ему выпадет очки силы, и он сможет прокачать себя. К сожалению, ему ничего для себя не выпало. И поэтому он отправляется в новую схватку. Смотрит, где есть тут задания, которые можно решить быстро и безболезненно. Он решает сделать задание сам. А мы пока бежим, потому что он злится. Он нас заметил. Бежим. Он нас заметил.